Всем привет, ребят! Сегодня покажу секретный проход. Как он работает, сейчас покажу. Видите, вот такую лестницу, допустим, у себя дома у меня. Видите, какие-то блоки, хотите их сломать. Челик, который услышал это все в чате. Ой, простите, сейчас. Не надо сломать мои блоки. А как делать такой механизм? Я, конечно, не могу показать. А вот приложение, с которым есть механизм, и можно легко заспавнить, можно скачать просто в Play Market. И это был секретный проход через камин. Ребят, я вас люблю, обожаю, всем пока.